Второй студийный альбом группы Boston под названием Don't Look Back, не оглядывайся назад, был выпущен в 1978 году на лейбле Epic Records. В моей коллекции данный альбом представлен переизданием, выпущенным в 1982 году в Голландии. Этот альбом журнал Billboard охарактеризовал как столь же превосходную работу, как и их дебютный альбом, который еще больше совершенствует способность этой группы играть хард-рок с подчеркнутой приятной мелодичной основой. Двухлетний перерыв от выхода дебютного альбома группы до выпуска их второго студийного альбома Don't Look Back стал самым коротким на сегодняшний день между двумя бостонскими альбомами. Первоначально альбом «Не оглядывайся назад» должен был называться «Прибытие», но участники группы обнаружили, что шведская поп-группа ABBA выпустила альбом с таким же названием за 2 года до этого. Поэтому название было изменено на «Не оглядывайся назад». Альбом занял первое место в США и Канаде и 9-е место в Великобритании, что было более высоким местом по сравнению с дебютным альбомом группы. Заглавный трек способствовал успеху альбома, заняв в 1978 году 4-е место в американском Billboard Hot 100 и оставшись одним из самых больших хитов группы. Альбом был продан тиражом более 1 миллиона копий за 10 дней после его выпуска и был сертифицирован 7 раз платиновым в США в 1996 году. Песни Don't Look Back, A Man I Will Never Be, Feeling Satisfied, Чувствую себя удовлетворенным, были выпущены как синглы и все попали в Billboard Hot 100. По состоянию на 2004 год альбом Don't Look Back был 21-м в списке самых продаваемых альбомов 70-х годов. Рецензируя альбом для журнала Rolling Stone, Кен Эмерсон проницательно заметил: Don't Look Back – это не отклонение, а консолидация звучания, представленного на великолепном дебютном альбоме группы Boston. В очередной раз вдохновитель Том Шольц возглавил мормонскую скинию. Хор гитары, незаметно перерабатывающий его богатое переплетение звенящих акустических тонов, пронзительных электрических нот и низкочастотных, но высоковольтных рифов. Как мы знаем, Барри Гудро на дебютном альбоме Boston появлялся только в одной записи трека Let Me Take You Home Tonight. Его работа над вторым альбомом ограничивалась короткими эпизодическими партиями в 3 песнях. На 2 из них Шольц с ним по очереди играл главные партии. Том сыграл все ритм-треки и большую часть соло, а Гудро хорошо сыграл соло в конце трека Don't Look Back. Шольц пытался больше привлечь Гудро к записи, но Барри был слишком быстрым гитаристом, как для 70-х годов. А Том искал сердце и эмоции в треках, которые требовали больше чувства и настойчивости, чем технической скорости. В конце концов, Том вынужден был положиться на метод, с которым он работал ранее над своими демо. Он сам играл партии по одной, что было долго и утомительно. На альбоме Don't Look Back Хашан записал барабанные партии для всех песен. Шольц выразил неудовлетворенность игрой Хашана, отметив, что ему пришлось проделать сложную работу над барабанными партиями, чтобы сделать их хотя бы сносными. Этот альбом также положил начало судебной тяжбы группы с ее лейблом Epic. Гитарист, продюсер и основной автор песен Том Шольц утверждал, что руководители Epic подтолкнули его и группу к выпуску альбома до того, как они почувствовали, что этот альбом готов. Он также сказал, что альбом был смехотворно коротким, ему нужна была еще как минимум 1 песня. Как любил говорить Шольц, мы были единственной подвальной группой с многомиллионными продажами, которая никогда не покидала подвал. Как и в случае с дебютным альбомом Boston, усилия Шольца идеально сочетаются с вокалом Делпа. Настолько, что невозможно представить, чтобы кто-то другой пел бостонские песни. Заглавный первый трек альбома, песня Don't Look Back, была написана главным автором песен, гитаристом и лидером группы Томом Шольцем. Она была выпущена как первый сингл с альбома. Трек занял 4-е место в Billboard Hot 100, что сделало его одним из самых популярных хитов группы. О песне Don't Look Back Шольц рассказывал: «Это была одна из тех вещей, когда все совпало. Я даже не записывал демо для этой песни. Я придумал изменения аккордов, мелодию и аранжировку и поместил их прямо на мастер-ленту». Брэд Делп
исполнил все вокальные партии. Фрэнк Шиен сыграл в песне всего несколько басовых нот, а Барри Гудра сыграл партии соло-гитары во вступлении и в конце. Шольц внес более 60 поправок в дорожку записи ударных Сиба Хашиана, чтобы добиться желаемого исполнения. Журнал Billboard оценил эту песню как одну из лучших на альбоме Don't Look Back и заявил, что песня звучит громоподобным рок-битом, подчеркнутым очень богатой мелодичной основой и мощным вокалом. Журнал Record World писал, что звук во многом такой же, как и у бостонского дебютного альбома, с сильной партией баса и гитары, подслащенной звездным вокалом Брэда Делпа. Критик Пол Эванс считал, что Don't Look Back была единственной песней на альбоме, которая могла бы выстоять на дебютном альбоме Бостон. Эта песня оправдала все ожидания, связанные с почти идеальным дебютным альбомом группы Бостон. CBS Records сообщила, что сингл Don't Look Back был продан тиражом более 4 миллионов копий за первые примерно 2 недели после его выпуска. Сингл занял 4-е место Billboard Hot 100 в октябре 1978 года. Эта песня также была включена в бостонский альбом Great Hits 1997 года выпуска. Don't Look Back считается вторым по величине хитом группы в Billboard Hot 100 после песни Amanda 1986 года, которая заняла 1-е место. Вторая вещь на альбоме The Journey – это короткий инструментальный трек, который связывает вступительный заглавный трек, и третий трек It's Easy. В 1987 году Шольц назвал этот трек своей любимой вещью на любом из первых 3 альбомов Бостона, но пожелал, чтобы она была все же длиннее. Трек The Journey сравнивали с работами Дэвида Боуи конца 70-х годов. Здесь церковный орган и призрачные гитары звучат почти так же жутко и отчужденно. По словам Шольца, трек пролежал без дела много лет, прежде чем он нашел правильную тему соответствующей музыке. На запись у него шло всего 3 дня. Трек был единственный на альбоме без барабанной партии, и поэтому это была единственная вещь, в которой не появлялся барабанщик Сиб Хашиан. Барри Гудра, игравший на ритм-гитаре, был единственным музыкантом на треке, кроме Шольца. Трек The Journey был выпущен на 2-й стороне сингла Don't Look Back. Трек It's Easy содержит строчку: «Я считаю, что то, чего мы не достигли, скоро останется позади». Предполагается, что это поется про девушку, с которой у певца был роман. Или вот еще строчка из этой песни: «Я не буду прятаться, если вы решите позволить мне быть вашим мужчиной». Критик AllMusic Тим Сендера счел эту песню более рефлексивной, чем любой материал из дебютного альбома Бостон. Шольц описал прослушивание этой песни так: «Я плыву в космосе, летаю в самолете над облаками». Следующий трек на альбоме A Man I Will Never Be – «Человек, которым я никогда не буду». Эта песня написана Томом Шольцем. Она также была выпущена как сингл и заняла 31 место в Billboard Hot 100, проведя в чарте 5 недель и достигла 27 места в чарте Канады. Группа Бостон уже исполняла эту песню на сцене во время тура в поддержку своего дебютного альбома в 1977 году, прежде чем записать этот трек для 2-го альбома Don't Look Back. Брэд Делп исполнил на этом треке против ведущего вокала и бэк-вокала, а Шольц играл на соло, ритм-гитаре, органе и фортепиано. Критики описали гитарное соло Шольца как длинное и драматичное. Единственным другим музыкантом на записи этого трека был барабанщик Сиб Хашиан. Эта песня, как и другие песни этого альбома, была в основном записана в студии Шольца, хотя фортепианная партия была записана инженером Дэйвом Батлером в Northern Studio Мейнарде, штат Массачусетс. Предположительно, это было сделано потому, что студия Шольца была слишком мала, чтобы вместить пианино. Критик журнала Rolling Stone Кен Эмерсон сравнивал песню A Man I Will Never Be с длинной классической песней группы Led Zeppelin Stairway to Heaven. На официальном сайте Бостона Дэвид Уайлд описал эту песню как медленно горящую мощную балладу, отражающую настоящие взрослые заботы и прожитую реальность. Журнал Billboard также характеризовал эту песню как мощную балладу. Этот трек был позже включен в сборный альбом лучших хитов Бостона, который вышел в 1997 году. Пол Грейн из журнала Billboard охарактеризовал песню Feeling Satisfied как нежную дань уважения силе музыки. Тот же журнал позже описал эту песню как оптимистичный трек, который полностью соответствует рок-н-роллу, восхваляя чистое пение и свежие звуки. Музыкальный критик Терри Хезлет охарактеризовал эту песню как маленькую невинную частушку, которая производит впечатление гимна рок-н-ролла, а Пол Эллиот назвал эту песню зажигательным хард-рокером. Критик истории классического рока Брайан Качеджан
оценил ее как 8-ю лучшую песню группы Boston. Следующая песня «Party» была написана Делпом и Шульцем в соавторстве. Она начинается с короткого медленного вступления, а затем неожиданно меняется темп на быстрый и жесткий звук, который сохраняется на протяжении всей остальной части песни, почти так же, как «Something About You» из дебютного альбома. У песни двойная тема – это громкие вечеринки и подростковый секс. Финал песни сравнивали с хриплым барным оркестром группы Aerosmith. Критик Сэндра счел эту песню штормовым рокером по образцу трека «Smokin» из дебютного альбома группы. «Party» – это еще одна песня, по словам Оливера, сохраняющая фирменное звучание группы. Журнал Billboard оценил «Party» как одну из лучших песен на альбоме. Это одна из 4 песен с альбома, которые были включены в бостонский альбом Great Hits. Песня Use It to Bad News была написана Делпом, что сделало единственной песней на альбоме, в написании которой не участвовал Шольц. Критики сравнивали эту очаровательную песню с работами Beatles. Здесь более воздушное звучание аккордов органа и арпеджио. Мелодичный трек, в котором Шольц откладывает в сторону слои гитар и сосредотачивается на игре на органе Hammond, который играет ведущую роль во многих частях. Use It to Bad News – единственная песня на альбоме, в которой Гудра является единственным соло-гитаристом. Шольц играл на всех остальных инструментах, кроме барабанов. Этот трек был выпущен на второй стороне сингла Feeling Satisfied. В песне Дел поет «Меня использовали, но я воспринимаю это как мужчина». Альбом заканчивается песней Don't Be Afraid, которая, несмотря на потрясающее качество вокала, отличный контроль над гитарой и особую динамику ударных, все же не стоит на уровне с песнями с дебютного альбома группы. Эта песня возникла раньше, чем другие песни со второго альбома, поскольку изначально она была одной из тех демо, над которыми Шольц работал еще до того, как получить контракт на запись дебютного альбома. Эта песня также была выпущена на второй стороне сингла A Man I Will Never Be. Оригинальное художественное оформление альбома от Тони Лейна. Концепция обложки – это идея Тома Шольца. Художником обложки был Гэри Норман. Фотографии для обложки альбома сделал Рон Паунелл. Консультантами по искусству и дизайну были Ким Харт и Том Шольц. Альбом Don't Look Back стал одним из первых выпущенных коммерческих компакт-дисков, когда этот формат был представлен в 1983 году. Но из-за продолжавшихся юридических проблем между Шольцем и CBS Records альбом был снят с продаж после выпуска небольшого тиража и не появлялся на компакт-диске некоторое время. Вкладыши для оригинального тиража компакт-дисков содержали чертежи космического корабля из суперобложки оригинального альбома. Эти иллюстрации уже не вошли в переиздание на CD 1986 года. Оба альбома группы «Бостон» и «Не оглядывайся назад» быстро стали двумя крупнейшими элементами каталога звукозаписывающей компании CBS. CBS по-прежнему продавала множество своих дисков в цене среднего товара. Обычно продавали по $4.99 в розницу, с наклейкой со слоганом CBS «Хорошая цена». CBS даже при продаже объединяла два альбома группы Boston в один бюджетный пакет, который, кстати, неплохо продавался. С Сэмми Хаггаром на разогреве группа Boston отправилась в мировое турне, играя в Америке, Европе, Японии. Том Шольц надевал зеленое пальто и плащ и изо всех сил изображал призрака оперы. Он играл токкату ре минор Баха через огромный орган. Успех концертного тура был подтвержден, когда журнал Billboard проголосовал за группу Boston как за лучшую группу стадионов и арен в 1979 году. Хотя группа иногда налегала на пиво, они держались подальше от тяжелых наркотиков, чего нельзя было сказать об их гастрольном менеджере и некоторых членах команды. Сама группа была против наркотиков, рассказывал Хашиан, но гастрольный менеджер был обдолбанным кокаином, чокнутым. Однажды он уронил полунции кокаина в сумке прямо передо мной, а я не употреблял кокаина. Я поднял и сказал: «Это чье?» И он так и не смог признаться, что это его. В то же время Шольц подал в суд на менеджера Бостона Пола Ахерна. В одном из их контрактов мелким шрифтом был похоронен пункт, который якобы давал Ахерну лакомый кусочек от каждой песни, написанной Шольцем, что не было большим стимулом для написания новых песен. Шольц также хотел продюсировать новый альбом Сэмми Хаггара Danger Zone и закончил даже один трек для Хаггара Run for Your Life.
Но компания CBS посоветовала Шульцу закончить новый бостонский альбом, прежде чем работать над любыми другими вспомогательными проектами. «Я просто знаю, что у Тома в то время были некоторые юридические неприятности и проблемы с Полом Ахерном», – рассказывал Делп. Том Шульц собрал группу по Рождеству 1979 года и сказал: «Слушайте, мне нужно кое-что уладить. Если кто-то из вас, ребята, заинтересован в записи сольного альбома, вы можете об этом подумать». Барри Гудро в 1980 году выпустил свой сольный альбом. В его записи приняли участие другие члены группы Бостон – Делп и Хашан. Компания, которая выпустила данный альбом, Epic Records, довольно-таки быстро прекратила его продвижение на рынке. Почему? Потому что этот альбом не вызвал интереса у слушателей. Его едва смогли продать в количестве 100 тысяч экземпляров. Но нужно отметить, что данный альбом имел явный фирменный звук, гитарный звук группы Бостон. Но оказался выпуск все-таки неудачным. Барри Гудро в 1981 году покинул группу Бостон и организовал свою собственную группу под названием Orion the Hunter. Тем временем Шульц продолжал работать. Он писал треки следующего альбома на одну катушку ленты Scotch 206, а вокал Брэда Делпа на другую. Затем, чтобы уменьшить износ ленты, он надеялся использовать цифровой синхронизатор для объединения треков, но это не сработало в соответствии с его ожиданиями. Шульц нашел этому простое решение. Поместив инструментальные дорожки в левую сторону его наушников, а вокал в правую. Затем он включал оба катушечных магнитофона одновременно, слегка нажимая большим пальцем, чтобы замедлить один барабан, пока музыка и вокал не сольются, как требовалось, в его наушниках. Необходимость действительно может быть матерью изобретений, и в случае с Шульцем необходимость породила более 2 десятков изобретений и патентов. Задолго до своей звукозаписывающей карьеры имя Шульца уже было в патентных списках. Еще в 1972 году он изобрел процесс установки и транспортировки каркасных домов для строительного бизнеса своего отца. Как сотрудника компании Polaroid имя Шульца записано в десятках патентов на аудиовизуальные кассеты и рабочие механизмы для них. Как-то Шульца спросили, а как он относится к тому, что он тратит столько времени и мучений на запись, которую в большинстве случаев будут слушать в комплекте с дорогими наркотиками, нежели с дорогой стереоаппаратурой. Том засмеялся и пошутил. Ну что ж, будет хорошо, если это улучшит мое звучание. Как-то Шульц объяснял: я не стремлюсь стать рок-звездой. Я не думаю, что моя главная способность как музыканта – это игра на гитаре. Я наоборот считаю это одной из моих самых ограничивающих вещей. Это сложно для меня. Мне сложилось впечатление, что некоторые из тех парней могут просто взять гитару в любое время дня и ночи и отыграть эти невероятные соло. А вот мне нужно немного поработать над этим.